Сразу говорю, что это видео было сделано на моем канале, но идея была взята у канала Синий Волк. Если что, прямо сейчас на экране вы можете его заметить. Идея взял этого человека, так что если ты меня даже не знаешь и зайдешь на это видео, пожалуйста, скажи, как круто, ну или нет. Если лучше него, подписывайтесь, если лучше у меня, ставьте лайк. Да, не знаю, почему такие тупые правила, пацаны, но мы начинаем. Так, за окном уже темно, а это самое время нужно поспать. Так, ну сначала у нас, естественно, вечерняя разминочка. Опа, опа, что это такое? Опа, вот такая разминка, ладно, все, не хочу ее делать. Так, нужно быстрее идти в ванну и мыться. Так, вот какая картина, вчера у меня баба Зина заказал, все, ладно. Так, ну а вы, ребят, если что, не подглядывайте, хорошо? Все. Сейчас помылись, искупались, а теперь можно и поспать. Ой, как хорошо-то. Так, видео у нас тут монтируется, ага. Так, блин, Майнкрафт забыл выключить. Ой, ладно, что-то уже совсем лень. Все, пацаны, я думаю, можно лечь чуть-чуть поспать. Сейчас, как тут улечься, ой. Ладно, короче. Все, пацаны, спокойной ночи. Кто там стучится, блин? Так, шкаф, я тебя всегда боялся. Все детство. Да иду, блин. Надоели, блин. Кто там так теребя? Что за херня? Кукла? Спасибо большое. Соседи, блин. Гена он. Так это ж девочка, а не мальчик. Гена, блин. Кукла. А еще... Так, все, ладно. Скорее всего, просто показалось. Хотя не, я отчетливо слышал звуки. Блин, что я пройти не могу. Так, может посидеть чуть поиграть? Хотя какой играть, блин? Время 12 час. Все. Чё, какой 12 час? 3 часа ночи. Блин. Да блин, я не могу уснуть. Кто там стучался, блин? Ладно, положу эту куклу сюда. Ой! Нет, я сказал куклу положу сюда. Ну ладно, все. Все, пацаны. Я спать? Ой, господи! Опять стучат в дверь, что ли? А почему окно Где кукла? Чё за херня? Блин! Может, это все кошмар так? Ай, блин, ударил себя. По щеке, блин, нету. Все нормально. Так. Может, морковки поесть? Да нет, морковка нифига не помогает. В холодильнике пусто, она завтра будет ходить купить что-то. Так, нет, куклу от этой избавляться. Это полный трэш какой-то. Все, давай. Вали, я сказал, отсюда. Вонючая кукла. Так, окно потом сам починю. Все, пацаны. Как-то страшно. Так, пацаны, заходим. Раз, два, три. Что это? Что это за тварь в моем доме? Все, быстрее, пацаны, сваливаем. Что это за тварь? Нет, надо переезжать с этого района. Так, все, пацаны. С вами был МВГ. Блин, все эти твари. Все, с вами был МВГ, пацаны. Всем пока.